Снятие генератора Opel Zafira A 2.0 DTI. Так? DTI же вот эти, да? Правильно. Открутили мы корпус и патрубок воздушного фильтра, который идет на турбину, так? Да. Сняли воздухан. Воздухан. Как в народе говорят. Подожди, а затем мы открутили один гаечку здесь у нас насколько там? Ну, как бы болт длинный такой, да? Верхний генератора под звездочку. Насколько там у нас? На 17. Не, там на 16 или на 18 я не тот ключ взял. А, не тут ключ, да? Вот он где находится. Вот сразу за воздуханом. Затем, что мы сделаем? Скинем ремень наверняка. Вот наш ремень. Вот он где. Вот наш ремень, да. Можно отправлять на переработку. Подожди, так ремень надо выкидывать уже этот. 100%. Обалдеть, что с ним происходит. Короче, мы хотим поменять. Точнее, хотим мы снять генератор. И поехать к мастеру. Сделать диагностику генератора. Будем менять ему штиф. Вот здесь покажи. Здесь видно, какой у нас уже. Хотя мы его поставили, когда мы его поставили? Ну, 1000 где-то км назад, да? Где-то 2 недели назад. Ну, сколько мы проехали? Мало очень. Ну, может, 1000 не проехали за все время с этим ремнем. Меньше даже. Вот что с ним уже хана ему. Короче, присутствует свист такой сильнейший. Свистит очень сильно здесь. И слегка поддымливает. С стороны генератора. Будем снимать и смотреть. Один болт открутили. Идем дальше. Да. Вот, значит, у нас здесь натяжитель. Насколько там головка? На 19. На 19. Натяжитель мы натянули. Как видим, он пошел у нас вниз. Теперь мы его скидываем. То есть скидываем ремень с генератора. Просто с генератора, чтобы потом... Ну, хотя мы ремень будем менять, да. Потом, чтобы не мучиться, не получится. Надо будет мучиться. Новый ремень поставим, короче. Далее. Так. Вот у нас виден второй болт. Снизу. Он также на 19, да, у нас? Да, ну на 8 дай маленькую. Клем, этот, минус, да, открутить? Да. Так, с этой стороны генератора, если удобно показать, у нас там имеется на 8, значит, одна силовая клемма, да? Силовая, наверное, на 13. Силовая будет на 13, вторая на 8, да? Хорошо. Отсюда не совсем удобно показать, но вот снизу мы с ямы залазим снизу, и вот она у нас там сзади генератора, она у нас прикручена. Сзади, это если смотреть на штиф. Получается, она у нас сзади. Вот. Значит, оба болта у нас под Е14. Звездочка такая вот. Торг. 16 головок. Здесь головка на 16, а с той стороны у нас торкс, да? Звездочка. Это вот нижний длинный болт. Такая вот процедура. Интересно.
можно сказать, легкая. Как этот дедушка говорил, может она легкая, а может и не легкая. Может быть за 200, а может быть за 300. Лист, конечно. Так, с той стороны вот мы откручиваем звездочкой. А ну дай мне ключик на 16, она прокручивается. Вот. И у нас она идет. С той стороны вот у нас. Средняя трещотка и звездочка у нас. С этой стороны у нас ключом на 16. Мы ее держим. Прикольная песенка, да, это? Все. Вытаскиваем болт. Перед всей процедурой ни в коем случае не забываем открутить клеммы аккумулятора. Так как на генераторе у нас идет силовые провода, и может произойти нечто плохое. В общем, как мы открутили тут нижний, монтировочка его поддеваем снизу и слегка вправо-влево его слегка поддергиваем, подшатываем, он вот у нас сразу скидывается в бок, в сторону к салону. Вот, собственно говоря, наш генератор и снят. Ты достанешь его наверх? Не, наверх не смогу, пока мисс, подожди. А на низ там тоже нельзя, да? Так, сейчас, подожди. Значит, чтобы здесь его вытащить наверх, надо будет мне вот это вот открутить. Затем вот это вот. И патрубок, думаю, не помешает, я его вытащу наверх. Может быть и на низ попробуем. Или он на низ пошел? Он пошел, но дальше не пойдет, мне кажется. Подожди, пойдет. Или там, где этот самый. Где граната, да? Угу. В общем, для того, чтобы снизу вытащить генератор, после того, как мы его открутили, нам понадобилось открутить 3 болта глушителя. Глушителя, вот то, что выходит. И как видим, у нас при откручивании одна шпилька отломалась. И придется теперь нам ее откручивать. То есть такой вот момент. Надо очень аккуратно это все откручивать, так как, ну, слава богу, что там есть хоть, она длинненькая осталась, ну, снаружи вот у нас она, то есть видна, и есть за что взяться, мы ее открутим. По крайней мере, постараемся и должны это исправить. Такой вот момент. После того, как мы его открутили, подвинули ее чуть в бок, сняли резинку одну с трубы, которая идет, и сдвинули его немножко в стороночку. Здесь мы его вытащили. Здесь он у нас прошел. Тяжело. Прокрутили его пару раз, и он вышел. Такой вот способ снятия.